Ночь в Одессе. Сара, внезапно проснувшись, толкает локтем в бок мужа. Мойша? Я слышу, там в углу скрипит мышь. Мойша недовольно отвечает. Так и шо? Я теперь посреди ночи должен вставать и идти ее смазывать. В зоомагазине девушка говорит продавцу: Дайте мне 276 клопов, 152 таракана, 18 мышей и 5 крыс. Тот посмотрел на нее и уточняет: «Зачем?» Девушка продолжает: «Меня выселяют и требуют, чтобы я оставила дом в том состоянии, в котором он был». Жена будет мужа в 2 часа ночи и говорит: «Вань, ну Вань!» Муж еле раздер глаза. «Чё?» Жена продолжает: «Ты правда так сильно хочешь?» Бабушка с внучком из деревни приезжают в районную больницу с жалобой на явное отравление мальчика. Доктор спрашивает: «Так значит, вы говорите, что у вашего мальчика диарея и тошнота?» Бабуля посмотрела на него и отвечает: «Да нет же, его рвет, и он дрищет». Муж застал жену в постели с любовником, с ходу развернулся и ударил любовника. Жена кричит с постели: «Правильно, здесь не живет, а к нам ходит». Любовник развернулся и дал ответную оплеуху мужу. Жена еще громче: «Правильно, сам не может и другим не дает». Действие происходит в самолете. В кабину пилота забегает мужчина с пулеметом и командует: «Летим в Америку». Пилот возражает: «Нет, мы летим в деревню Кукушкино». Мужик продолжает: «Я сказал, в Америку». Пилот гневно: «Нет, в Кукушкино». Мужик недоуменно: «А почему в Кукушкино?» Пилот объясняет: «Это ты спросил бабушки с минометом». Занятия в институте. Минуте на 20-й открывается дверь и заходит одна из студенток. Преподаватель спрашивает: «Таня, почему вы так поздно?» В ответ слышит: «А я кровь сдавала». Преподаватель продолжает: «Вот так всегда. Сначала у преподавателей всю кровь выпьют, а потом ее сдавать идут». Маленькая девочка разговаривает с отцом: «Папа, мне сегодня приснилось, что ты подарил мне маленькую шоколадку». Отец подумал и отвечает: «Будешь слушаться, приснится, что подарил большую». Пьяный ползет до дома, слышит кукушку и говорит: «Кукушка, кукушка, сколько мне жить осталось?» Из окна высовывается его жена и кричит: 5-7 секунд, пока я утюг не нашла и не бросила». Гадалка предсказывает судьбу молодой женщине: «Вскоре вы познакомитесь с красивым брюнетом и будете с ним жить счастливо». Девушка посмотрела на нее и уточняет: «А не можете ли вы мне заодно сказать, как к этому отнесется мой муж?»